Приветик. Ой, простите. Алоха. Сегодня будем слушать вот такой вот комплект. Это усилитель Akira, точнее это ресивер Akira HTA-101 AES. В качестве фронтальных колонок подключены из того же комплекта тыловые маленькие HTA-101 SS. И в качестве сабвуфера будет Sven Audio HTA 680. Заявленная мощность саба в РМСах 150 Вт. Усилитель у него выполнен на транзисторах в классе АБ, блок питания трансформаторный, довольно-таки приличный сабвуфер. Усилитель, ну, скажем так, точнее ресивер, гибридный. Вот так вот он выглядит. У него фронтальные каналы выполнены на транзисторах. Что-то, как сказал мой знакомый, наподобие Ланзара. А остальные каналы, то есть это центральные и задние, они выполнены, скорее всего, на TDA 2030. Подключены колонки, еще раз говорю, во фронтальные транзисторные каналы. Транзисторы там Toshiba оригинальные. У усилителя имеется сенсорное управление, активное охлаждение, которое сейчас слышно, вентилятор, работающий на одной скорости и никогда не останавливающийся. Это самый, насколько это возможно, прямой усилитель. У него есть два стереовхода и шестиканальный вход, из-за чего возникает проблема. Слушать на нем в формате 2.1 просто так нельзя. И для этого нужны костыли. И в этом нам поможет китайский Bluetooth модуль, у которого и тюльпаны, и джек выходы. И получается, тюльпаны вставлены во фронтальные входы, а по джеку один из каналов вставлен во вход сабвуфера. По-другому тут никак и не сделаешь. Нет, можно по-другому подключиться вон к тем клемкам, но это слишком долго. Колоночки вот такие вот. Купольные высокочастотники, неодимовый магнит на них, низкосреднечастотный динамик 10 сантиметров. Что это, 4 дюйма вроде. Вот такие вот заявленные характеристики у колоночек. Они, кстати, закрытого типа. И они меня смогли удивить своим закрытым корпусом. У меня, например, есть Jamo S622 из комплекта 5.0. Те фазоинверторные, такие же малыши, потяжелее, потолще стенки, и на них как будто бы срез идет. А эти играют по басам поинтереснее. А вот сразу скажу, что по верхам, конечно же, интереснее Jamo. Слушать буду MP3 с телефона по Bluetooth. Все как всегда. Ну что, давайте для вступления ради интереса начнем без сабвуфера. Куда я пульт дел? А по тембрам забыл сказать: низкие в 0, высокие плюс 2. Плюс 2 из возможных плюс 14, минус 14. I will save you. Save me from worrying and hold me. It's the
Подключаем SAP. Забыл еще по сабу уточнить. Фаза перевернута. Фильтр низких частот стоит в минимальном положении 50 Гц, уровень ровно половина. Но по уровню это все индивидуально. Ну, мне тут на слух получилось так. Хотя, наверное, я все-таки зря срез на 50 поставил, если колонки типа от 60 начинают. Давайте тогда исправим немножечко. Сделаю, чтобы до 60 он играл. Сейчас он выключен. Сейчас без саба. То есть это типа сейчас колоночки в режиме полочников, в режиме маленького музыкального центра. Подключаем саб. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. And I see fire hollow souls. I see fire burning the trees. I hope that you remember. Так, давайте что-нибудь еще. Да, не надо писать, что я подворовываю музыку у кое-кого. Я знаю. Просто если музыкальные предпочтения совпадают, то это же классно.
with your vintage music, coming through satellites while cruising. You're part of the past, but now you're the future. Signals crossing can get confusing. It's enough just to make you feel crazy, crazy, crazy. Sometimes it's enough just to make you feel crazy. Сейчас будет самый кайф. You get ready, Ох, о, да, нихуя себе басуха. to go nowhere in particular. Back to work or the coffee shop. Doesn't Чё это у меня в плюс 30 мурашки побежали, а? to be Волосы на ногах дыбом встали. to be young and in love. Look, you kids, you know you're the coolest. Дальше. World is yours and you I shouldn't have come here. I know these places Чуть-чуть are my потише. biggest fear. Should have known better than to try to fit. Fading into the dark and hoping that a feeling would spark and save me from this roof that's caving in. Myself aside, captivated by the lights. My mind is in the stars, and my feet down here. Wiping my eyes, see faces I don't recognize. Surrounded, still feel left alone. This time, you know that you took it too far. So tell me, who do you think that you are? Try again, you know I hadn't heard that one before. Turn around, you're done, so go find yourself a door. Ну и давайте под конец немножечко классики. Но классики в моем понимании.
Ох, телефон горячий какой. It starts with love. I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away, it's so unreal. Didn't look down below, watch the time go right out the window. Trying to hold on to didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time I tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Ну что, как вам осознание того, что самый простенький и дешевенький Китай из 2000-х может так играть? Просто пару слов. В этих колонках фильтр первого порядка, кондер 100 вольт 2,2 микрофарада. Никакого синтепона, ничего, они закрытого типа. Сабвуфер, он, конечно, транзисторный, но это как-никак Свен. Ну, на самом деле, это какой-то OEM. Свен у кого-то заказала такой сабик, им сделали. И вот такой вот охуенный продукт получился. Примитивнейший ланзароподобный усилитель, который тоже не без недостатков. У него, например, шум без сигнала. Такой довольно-таки слышимый, как у советских усилителей. И немножечко 100 Гц еще прет. Чуть-чуть, но есть. Тоже, кстати, как у советских, по-моему. Тем не менее, качеством передачи сигнала он не обделен. И, кстати, позволю себе выпендриться насчет музыки, которая была использована в этом видео. Как раз таки, я думаю, отсылки некоторые вы понимаете, на кого в этом видео. Я хочу отрывок. Короче, я хочу включить отрывок видео того человека. Очень правильная, прям в точку цитата по поводу тестовой музыки всякой и так далее. В общем, давайте. Ну, это голосовуха с видоса. Добавлю такой комментарий. Вот такие вот музыкальные воспроизведения, они достаточно, на самом деле, сложные для акустических систем. И ребята, Если когда что, вы речь о смотрите Linkin Park какие-нибудь шла. обзоры а-ля аудиофилов, то они там часто включают на тест именно какие-нибудь такие композиции, где идет какой-то несложный вокал или какие-то отдельные тынканье гитары, отдельные струны, тынь-тынь, и в таком духе. Понимаете, большинство акустики отыграет такие моменты достаточно хорошо, да, чуть хуже, чуть лучше, но в целом достаточно хорошо. А вот почему-то на тестах, на всяких, на этих, там, где вот известные YouTube-каналы и всякие аудиофилы проводят всякие тесты, там, какими-то, как я их называю, песнями с застрявшим пальцем в струне. Вот такие композиции, как вот это, они не ставят. А знаете почему? Потому что вот эта крутая аудиотехника, которая стоит там, может быть, более $1000, евро, там, может быть, даже $5000, там, какой-нибудь крутой сетап, там, общая стоимость которого 15 тысяч. И вот поставишь вот такую композицию, и вдруг, ребята, фигакс, и вот эта аудиотехника там просто, извините, не хочется сказать это плохое слово, ну, опозорится. Поэтому и ставят они эти песни дергания одной струны. То есть, да, нет, там... Не, кстати, просто аудиофилы скажут, что всякие там роки, Linkin Park и все остальное, какой-нибудь The Offspring,
что это все музыка для быдла и для нищебродов. А мы будем слушать женский вокал и бряньканье одной струны. Много акустики, которая вполне отыграет. И такие стили очень хорошо, безусловно. Но в том-то и дело, что те, так сказать, обзорщики, они не рискуют ставить обычную музыку, вот, ну, вот такую вот тяжелую музыку наподобие такой. Потому что Блин, надо было еще одну песню это самые включить, тяжелые кстати. композиции для акустики. Ну, давайте поехали дальше и какую-нибудь другую. Кстати, очень полезное наблюдение. Я, между прочим, тоже на это обращал внимание, но что-то как-то по этому поводу рот не открывал. Потому что даже те, кто гадили меня в комментариях, и кто даже давно там про кефицы, когда еще вечером. Короче, одни в комментариях под более дорогой акустикой гадят, что это ширпотреб, а вот вам выкусите вообще вот такое вот. А что вы после этого будете, интересно, писать? И, кстати, ссылочка на видос, с которого голосовуха записана, в описании. Мне после всех этих разговоров захотелось включить... Нет, не эту.